Мне позвонили, сказали, что тебя нет нигде, что встреча случайна, но неоправданно глубока, под стук твоего каблука, что ты не гуляешь известными мне маршрутами, не пахнешь, как я придумала, и кожа твоя немного другого тона, совсем родного. Мне сказали, я завтра проснусь, а в городе не осталось номера твоего, не осталось дома, ни чувства юмора, ни мягких, но сильных плеч. И я забуду, как пахнет район, в котором звук твоего каблука, как сирена, туман, война, сообщал телефонным звонком. Город остался, но тебя не существует.